Всем привет! Я сегодня нарисую северное сияние. Извините за лишние звуки, там у меня на улице во дворе косят траву. Вот, смотрите, у меня новая прическа. Вот, если хотите видео по прическам, ставьте лайк. Вот. Под моими видео нельзя писать комментарии, потому что под детскими аккаунтами нельзя писать комментарии. И сегодня я нарисую северное сияние. По этому видео будет несколько частей. Вот. Первая часть сверху я начинаю. Получается, а вторую часть я досниму уже в видео. То есть видео будет где-то 2 минуты. Вот. Все. Итак, зарисую. Я буду рисовать воздушными фломастерами. Потом объясню их действия. Начинаем. Не забывайте, я рисую северное сияние. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки, если вам понравится это видео. На моем канале есть видео, как я готовлю хлеб. И танцую, ставьте лайки на них. Очень крутые, кстати. Фух, как уже эти болят. Я уже... Короче говоря, я делаю северное сияние. Господи, что это было? Сверху прям падает. За это лайк. Неожиданность. Вот уже подходит 2 минуты, но я не заканчиваю ролик. Вот 2 минуты, где-то 20 секунд. Да, это будет необычно. Ставь лайк, если тебе это нравится. Следующее видео будет о моем коте. Да, это будет необычное северное сияние. Что это было? Не знаю, сама. Короче, вот так вот они работают. Сюда вставляю. Вот так. Че, уже 3 минуты идет видео. Не поняла, а что не вставляется? А вот все. Что случилось, не пойму. Не поняла что-то. Что со фломастерами? А, все работает. Ставь лайк. Подписывайся на канал. У меня 3 подписчика. Вот. Да, ты говоришь, это необычно. Чё? Как ты это нарисовала? Да, если хочешь еще такие видео, ставь лайк. И я выпущу. Сегодня я выпущу еще видео по прическе. Выпущу видео, как про котика. И, наверное, как рисую, не знаю. Вот, короче. Это, короче, салют видео. Вот я так назову видео. Салют. Всем удачи. Спасибо за просмотр. Пока-пока.